У меня зовут Татьяна Николаевна, э, доцент э, кафедры межкультурной коммуникации иностранного языка Харьковского технического национального университета, протехнический институт. 24 число началось для нас совершенно неожиданно. В 5 утра мы проснулись от взрывов и обстрела, не поняв, что это такое. Но был такой страх который сложно сейчас даже передать. И тут раздались звонки, невзирая на 5 утра, звонили подруги, звонили сотрудники, кричали, все началась война. Не знали, куда идти. У нас был рабочий день. Мы должны были ехать. У меня пары были на пол девятого. Мы не знали, то ли нам выезжать, то ли нет. Потом мэр города передал, что все временно остаются по домам до разъяснения ситуации. Но народ, даже выш... выйдя на балкон, некоторый народ уже собирался уезжать. Собирались, грузились машины. У кого были рядом с подъездом машины, уже грузились куда-то с сумками уезжали. Мы не верили еще ни во что. Пытались вообще разобраться, что происходит. Муж вообще оделся на работу, начал собираться ехать, сказал, что я все равно поеду. Еле остановила его. Но потом все массово бросились в магазины покупать продукты. В магазинах стояли толпы. И э, народ даже не понимал, что брать, что не брать, поскольку брать. Что это вообще происходит. В это время все время шли... Мы даже еще вначале не обращали внимания, что шла канонада постоянно. Были постоянные обстрелы. Но это еще были на окраине города, хотя мы недалеко от окраины города. Но мы даже не понимали, насколько это опасно. Потом это стало... Э, но более, когда появились самолеты, когда появились, более участились стрельба артиллерийская, ну тогда стало страшно по-настоящему. Ну, потом сказали всем сидеть дома мы сидели дома. Ну, сначала было сидение дома, было после локдауна было привычное, мы дистанционно занимались, университет занимался дистанционно. И мы как раз должны были 28 числа э, выйти из дистанционного образования на офлайн обучение. Но так мы остались в дистанционном образовании, так мы продолжали работать. Здесь хоть люди разъехались кто по Украине, кто за границу, все равно мы работаем дистанционно. Вот до сих пор идет сессия заочников, то есть мы на связь с заочниками дистанционно. Весь сейчас, когда вы выехали, вы работали дистанционно? Дистанционно, да. У нас есть специальная программа Teams, которая... Мы, все корпоративные почты связаны с Microsoft 365, и студенты, и преподаватели, и благодаря этой программе мы все работали. Посиди. Коли выехали, что стало последним кроком? Дети выехали чуть раньше с внуком, ну, со своим ребенком, с нашим внуком. Мы живем отдельно, но тем не менее мы им посоветовали обстрелы участились и посоветовали им с малышом уезжать. А мы выехали, когда наш микрорайон по периметру был расстрелян, и в соседний двор влетело две ракеты, разбив все дома. А это пять минут ходьбы от нас. И потом сказали, что э, роют окопы на конечной остановке троллейбуса от нас, там одна остановка, что, скорее всего, войска будут стоять рядом с домами. Но это была последняя капля, когда уже нервы сдали. Что было наистрашнейшее? Когда разрывались ракеты над домами это звук, который передать нельзя. То есть я первый разрыв ракеты, когда ты сидел, вернее, шла через прихожую, и нам все время говорили, что комнаты без окон, прятаться в ванных, в прихожих, но ну, где нет окон. И вот я пыталась из прихожей добраться. Ну, в общем, началась началась стрельба, я дошла до прихожей. У нас там окон нет, ну, хотя шкаф-купе стеклянный, мы потом только додумали, что все равно стекло. И должна была там два шага еще мне до ванной комнаты. Но был такой над домом грохот и удар, что я просто как-то невольно, ты приседаешь на пол, я ползком доползла до этой ванной. То есть это был такой удар, его не передашь, как будто разорвалось все. А потом такие же самые страшные удары были, когда вот над домом рвались снаряды. У а нас пятый важный, этаж. Что было, чтобы было ну, для вас, для Жинки, Переживание за родных, за себя, а, за, себе, за... за... за, себе, за э, дом. Это то, что мы оставляли квартиру, ты собирал вещи, не понимал, что брать, что не брать и на сколько. То есть это до сих пор тяжело до сих пор хочется домой. Хоть говорят, стреляют, а все равно все возвращаются. Ваш будинок силы? Пока силы. Каждый день звоним. Силой. И окна стоят, потому что вокруг дома все без окон. Ну, мы просили, уезжая, просили его стоять. Пока стоит. Куда вам сыл? мальчики такие Такую тяжесть в середине все, я бываю чькие переживания. Что да я села каждую ранку вставать, жить. Не знаю. <гум> Честно говоря, не думала. Заставляю каждый день заставляю себя верю, что что-то должно измениться. Читаем новости и радуемся, что было меньше прилетов. Хотя у меня в семье у нас получается два. Моя родная сестра сейчас в Бахмуте. Живет, где происходят очень большие бои. То есть они прятались и в подвале, и в погребе, и в этом. То есть каждый раз переживаешь за родную сестру, мы с ней двойнята. А двоюродный брат у них, ну, как типа особняка, они выстроили Малая Даниловка, небольшой поселок под Харьковом, ну, считается элитным, так сказать, этим. У них обстреляли жену, сильно ранила на вылет с разрывом легкого. Сейчас в реанимации. То есть в дом попала ракета полностью. То есть это двоюродный брат, который ну, очень близко связан. Мы с ним росли все время у бабушки. Ну, как на лето нас привозили родители. То есть вот это коснулось нашей семьи непосредственно. Что очень самое А так, ну, я не знаю, вера какая-то, что все будет хорошо. Каждый день на связи с теми, кто остался в Харькове. Успокаиваю те, которые у меня подруги рядом с дом, по соседству живут, говорят, что у нас сейчас тихо, более-менее, но ну, по сравнению с тем, что было, когда мы выезжали, ну я не знаю. Каждый день все равно такое спокойствие, а я не могу сказать, что есть спокойствие. Хочется все время домой. Я говорить про море великую и маленькую какие они? Ну, чтобы мир был во всем мире. Меня вообще воспитывали интернационалисткой. Я люблю все народы и все, все нации, и все, так сказать, для меня нету разницы. Африканцы – это арабы или еще кто-то. И поэтому, чтобы все жили в мире. Но в основном мир для Харькова и для Донбасса, и для там, где идут бои. Здесь больше всего поражало то, что, может, мы так ощущали в 2014 году, хотя мы не на Донбассе были, но у меня родственники там на Донбассе. Я сама вообще выходец из Луганской области. И э, там шла война, мы так не ощущали, как сейчас здесь мы приехали для нас, дико мы из-под обстрела. Здесь музыка. Э, молодежь гуляет, смеется, танцует. Мы вышли первые дни, не помню, на набережную. Вот эти с колонками, все эти на этом самом это, конечно, режет все. Вот я до сих пор не могу привыкнуть. Вчера девушка устроила на площади в Европейском этом саду флешмоб с танцами. Ну, как-то не вяжется. Вот это, что в Украине тут у нас обстрелы, летят ракеты, а здесь танцуют. Ну, вот это. Ну, может быть, так и надо. Жизнь продолжается. Может быть, так и надо, чтобы была такая, такая жизнь. Но пока это режет глаз, что вот людям получается единая Украина, а людям получается все равно, что их где-то стреляют. Потому что совершенно беспечность. Вот я же говорю, музыка, из машин музыка. Ну, вот... Ну, может, это просто сугубо то, что мы попали под это. Может, если б ми були здесь, де постійно також насілись, як ми ат э, в ті годы, когда на Донбассе шла йшла війна. А ви згадали про єдину Україну? А чого бракує нам для того, щоб була єдина? Тобто ми зараз бачимо різні ситуації, Є багато з них неоднозначних, багато таких, які ми не можемо зрозуміти. Кожен по своєму розуміє. чого нам не не вистачає для того, щоб ми таки скріпилися, якось всі в одному напрямку дивились. Не знаю, наверное, нас как-то разъединяли с, с ранних этих самых, то есть до сих пор восточная и западная Украина присутствуют, мы же так их называем. У меня искала, так уехала в Мукачево, туда в Закарпатье с нашей кафедры. А хозяин ее, который приютил, он ей все время высказывал, что это из-за вас война, что вы москали, харьковцы на Украина. То есть есть и такие мнения, то есть нет вот какой-то общей такой, я не знаю, за что он ей высказывал. Э, Люся прекрасно говорящая на украинском языке, э, которая там угу. говорила на шикарном украинском языке, но для них была чужая. Они говорили, что ты москалька, все равно ты с Харькова. Ну, не знаю. Хотя у нас, я же говорю, все, все, любят Украину, и все мы позиционируем Харьков. Мы не позиционируемся, и они Россия и не приверживаются на россии. Я не знаю, откуда россияне ждали, что мы их будем с цветами и с хлебом солью встречать. То есть у Харьков всегда позиционировался Украиной. Никогда, хотя мы русскоязычные, но тем не менее мы как бы в душе тоже Украина. За каких обставин готовы повернуться в Харьков? Мы уже готовы повернуться, даже если будут там стрелять стримы. Стримы, это что мы оплатили до конца месяца квартиру, мы будем, э, ну, до конца сидеть а там все-таки собираемся уезжать, потому что э, всю жизнь мы, то есть если бы нам сказали два месяца потерпите, да, там все закончится, мы бы сидели эти два месяца терпели. Пока окончания не видно, а сидеть где-то и оплата большая, квартиры дорогие, э, ну, Венеция не только Венеция, везде, кто где не был платят, то есть никто не сдает дешево, а если это дешево, это невыносимые условия жилья, если где дешево, то есть, а так сидеть, кто его знает сколько и за что сидеть, тоже неизвестно, все время оплачивать. Вот наиперше, когда вы повернетесь, что сделают? Буду оплакивать пропавшие орхидеи. Я уезжала, у меня цело 18 орхидей все зацветали как специально. Никто их не поливает, ничего нет. У меня пальм много, большой такой, одна комната. Вот у меня, можно сказать, сад. И все это, я представляю, пропало.